Жунусов Руслан Рыспаевич. Неординарная личность. Человек, который ко всему подходит творчески. Мастер миниатюрной станковой скульптуры. Учитель высшей категории. Член Союза художников Республики Казахстан. Руководитель кружка «Резьба по дереву» Дворца школьников имени Махамбета Утемисова. Город Нур-Султан. И это далеко не все его заслуги. Поэзия Руслана Джунусова – еще один из его талантов. Стихи, предоставленные в данном видеоролике, это лишь маленькая часть его произведений, но даже эта частица отображает всю глубину его души, любви, нежности к родной земле. Мой край. Люблю я край родной, его красу, звучание тишины, когда поля в снегу, окинешь взором все, и нет конца, а воздух чист и свеж до солнца. Под вечер поглядишь, туман осел, и тихо про весной клубясь запел. А утром во дворах искристый, синий, укрыл, что только мог, пушистый иней. Мороз трещит, студя, ломает ветки, чтоб иней позбивать, малые детки. Вот дернут за прутов, а кустик шапки, и дети все в снегу стоят, как бабки. Люблю я край родной, его красу, свою любовь к нему сквозь годы пронесу. Степи, моря и горы, беркута взлет, бег коня. Это мои просторы, это моя земля. Верю в свою удачу, верю в свою мечту. В радость отчасти плачу, если печалюсь, пою. Век постигаю науку, веру, любви и добра. Друг, протяни мне руку, сердце отдам тебе я. Девушку встречу земную, ей все цветы подарю. Милую и родную я под венец позову. Ты подари мне сына, ты подари мне дочь, чтобы любовь не остыла, чтоб полыхала ночь. Мокрые синие дали, колки озявших берез. Нет, вы таких не видали, и поцелуев, и слез. Только у нас бывает утром в полнеба заря, только у нас высыхает полуулыбки слеза. Я обойду все страны, все континенты земли. Это наши курганы вереском поросли. Выйду в широкое поле, счастье зови, не зови. Если не выстрадать боли, то не познать любви. Детство золотое. Нет вернуться в детство золотое, к солнцу на верхушках тополей, где поля дрожат в звенящем зное, ребятня купает лошадей. После стада вечером клубится золотая паутинка пыль, как стемнеет в окнах будет биться на огонь слетаясь комары. Под окном, где с ног упавший света выхватил часть дворика из тьмы, рисовать обломанную веткой на земле для мамочки цветы. И потом, добравшись до постели, весь разбитый, позабыться сном, только чтоб раздеться, умыть успели, еще чтоб напоили молоком. А когда проснусь я на рассвете и студеною умоюся водой, мне казаться будет жизнь вечной, моя мама будет молодой. Есть край на земле, где мальчишка я рос, где ширь открывается взору. Плывут, словно лодочки, колки берез в бескрайнем ковыльном просторе. Вдали возвышаются горы твои, боровые. И в этом краю мой оазис любви, село в тополях утопает. И ночью оконцы в степи огоньки в отчаянии сердце спасают. Дорогу найти помогают тому, кто блуждает. Так к истине выйти поможет всегда. В житейских лишениях и спорах мое откровение, моя Баймурза, село на вселенских просторах, оплот мой и в радость, и в горе, в бушующем море. И где бы я ни был, звездою всегда, любовь от родного порога, и имя святое твое, Баймурза, от прадедов мне и от Бога, вся жизнь, как большая дорога, и ты мне в подмогу.